2014 и разрешите подвести итоги. Э ну, прежде чем подвести итоги, хочу поблагодарить всех участников. Действительно, каждый чувствует, показан очень хороший уровень. Э мы рады, что дети очень выросли. Скоро мы уже тут шутим. Я уже во вторую, но скоро мы все пойдем потихоньку в первую лигу. Но это радостно, потому что дети подрастают и показывают хорошие результаты. Ну, по итогам, первое, что так, при скорби мы склоним головы, прощаемся с тремя нашими э, генесистами, которые покидают, к сожалению, высшую лигу в этом году, но мы ждем их на следующий год. Это... Шабуров Степан Не, просто... Просто Степан Нет, это просто Степан Александр, ты Отлетался. Два перекачанных да. атлета Ну и Лавренюк и Лена Немножко опыта не хватает На следующий год будет длится Все, ничего страшного Начнете с первой лиги Выиграете и попадете В Последующие места Э, были так Ливунец, еле-еле Саша зацепился за высшую лигу, девятое место, Пулькин Сергей. <свят> Кстати, дополнительно включен был в высшую лигу вместо э, Калидюка да, и занял восьмое место. У -у -у -у. Э, Валерий Иванович это я седьмое <свят> лидер второй группы. Так Пятое и шестое место Мазур Дима, красавица. Пятое место Олейник Вероника. Молодежка, нажимая, молодцы. Прекрасно играла, устала. Очень устала, видно было. Физически, Николюк Александр, титул отдал. Дорогая Наташа а наших призеров разрешите наградить. Здесь. Где? Да елки палки <связь> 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 Вроде бы было. Ну, Просто Комаса, Сергей Павлович не оправдал нашу хоть один ветеран в призы попал.

капуста Наташа, я считаю, стала чемпионкой, но я считаю по единодушному мнению и лучший теннисист года. Звание мы присвоим а во всех газетах пройдешь и так далее. Поздравляю.